Хорошо. Да, вот Вас на усиление сюда. Здесь, ну вот, видели, да, всю, всю дорогу. И везде там поставили СПГ-9. Сюда фагот. Там фагот. Если будут идти сюда... Получается шалонированная оборона. Махрометометчики, лучше три работать да нет. По, одному по одному танку, разумеете? Да. да. Не по... по танку взяли, ой, я буду героем. Одного завалили и девять Сам обратно, понимаете вы? Подошли, Стритаги втроем гусениц... выстрелили, гусеницу, упали и ушли сразу. Гусениц. В стреляете. <laughs> или по два. Или по два. По три или по два. Работать до одного. Выстрелили, упали и ушли. Сразу уходить после выстрела. Не, да. не смотреть, куда у вас там оно пошло, как а оно завернуло. Страху, за родного мамы на своей земле. Мы кроку назад. Вперед можем. Один може не попасти, другий попаде. Коли тебе напарник не розуміє, це дуже плохо, тому що коли ти йому об'ясняєш, що йому потрібно робити, а він противоречить тобі діляться. Подивитися свою. якось на нього, і він зрозуміє, що треба робити, і яке завдання буде виконане правильно. А не на біч працювати і толку буде ніякого. Люди є, протитанкові средства є. Чем дать отпор есть корректировщики огня работают очень хорошо наша артиллерия накрывает их с точностью вчера как поговорили сказали на 5 с плюсом отработали они зашли с силами получили свою дозу и откатились больше пока не хотят работают тоже издалека